это филиал Хершинско-Стрелочный завод. Коллектив, если вы не знаете, сообщу, значит, 7 месяцев работает по короткой рабочей неделе, а именно по 3-4 дня в неделю. Люди ждали улучшения, когда мы заработаем нормально, в полную силу. То есть это должно было произойти, планировали как бы, и в апреле, и в мае, и потом началось лето. Это 7 месяцев мы начали жалкое существования, получали минимальные зарплаты, вот, на которые еле-еле сходили с концами. Вот. В августе мы заработали по пяти дней. Люди, наконец, воспряли духом, подумали, что наконец-то будет обещанное повышение заработной платы, которое еще и обещали в прошлом году. Если вы помните, я напомню, была спонтанная забастовка пять дней, после которой повышение зарплаты произошло на Но это было по всему рынку. Сейчас Коллектив завода делегатами на конференции в завода выдвинул требование работодателя повысить заработную плату вот, и отсчитывать ее не от морота, а от 8901 рубль, то есть это минимальный прожиточный минимум. Вы знаете, постановление 13 мая было, вот. поэтому постановление 261 Установлен минимальный прожиточный минимум для рабочих, работающего населения 8901 рубль. И мы предложили взять за базу, за первый разряд, так сказать, за минимальный заплат. И второй вопрос был, это возобновление коллективного договора обсуждения проекта, так как он был прерван, потому что производилась оценка рабочего. Наше требование не было упрощено. Мы открыли, вступили в коллективный трудовой спор. Вот. Была создана примирительная комиссия, которая частично выполнила наши требования в плане возобновления коллективного договора и проекта обсуждения. А о повышении зарплаты было сказано однозначно нет. Мы в этой неделе провели конференцию и на сегодняшний день, как вы сейчас видите, объявили одночасовую предупредительную забастовку работодателю, вот, чтобы он еще раз э, подумал вот о своем отказе. Я работаю старшим мастером, мастером отделения. Проработал на заводе более 27 лет. Зарплата на данный момент у меня около 13 тысяч. Двое детей, дети одному 12 лет, другому 19. Старший не работает, работы нет, зарплаты нет. Вывели, значит с наших сделали эти оклады непонятные. С предыдущих зарплат по, поубирали вредность, ввели этот самый, отдельно сделали, то есть уменьшили уже на 20% процентов людям. Э, работы как таковой нету. Работа с Укрзалезницей нас ну, не устраивает, потому что кормить чью-то войну, убивать соотечественников мы не хотим. А заставляют. Заставляют работать Ни за что Если нет денег Нет финансовой стабильности у людей Люди, можно сказать, без сил приходят на работу Потому что после работы приходится бежать где-то кому-то на шабашки Подрабатывать, чтобы кормить семью Одевать, как-то платить за жилье Администрация Акционеров ведет такую политику, я понимаю, как только на уничтожение нашего завода. Мы пережили здесь бандитизм, пережили разруху, были тяжелые времена, но такого у нас не было, когда за нас никто не стоит. Мы никому не нужны, получается. Завод, когда происходила приватизация, то был приватизирован с явными нарушениями. То есть сначала он был одним целым, когда его приватизировали, его разорвали на две части, даже больше, даже больше, наверное, там еще мастерские всякие. И, естественно, там лакомые кусочки кому подоставались, ну, будем говорить так, в Украине. И теперь, а, в течение 20 лет, вот сколько мы работали, то есть оставались и акции у людей на руках, и сейчас остаются никаких по акциям, никаких денег, ничего не выплачивалось. Значит, ну, в таком плане, что завод работал даже в самые трудные времена, когда многие предприятия стояли здесь, в Керчи, ну, по Крыму. А завод работал, но ну, тем не менее, то есть никаких, допустим, денег, дивидендов, как вот сейчас как принято говорить, никто мы не получали. Когда начинаешь спрашивать, допустим, на собраниях и прочее, говорят, нет, никаких ничего нету, мы ему чуть ли не в убыток работаем. Но тем не менее, завод работает даже до сих пор. То есть вот я думаю, что вот это было для одним из таких вот моментов важных. Допустим. если сейчас рассматривать собственника, то пусть этот собственник ну, отчитается по вообще по законным действиям ну, во время приватизации. Здесь я работаю три года. Зарплата оклад у меня 1145. 11 у меня есть маленький ребенок, как с им есть 7 лет, Она, ну я ее сейчас собираю во второй класс собрать ребенка не за что, потому что цены как бы высокие и зарплаты очень низкие.